자, 여러분은 지금 12월 석세스 아카데미에 함께하고 계십니다. 오직 면역을 위해 애터미의 해무 힘. Академии успеха пришло время для принятия хемохим и заряжения, время, чтобы могли зарядиться силами и наполниться энергией. И давайте сейчас все вместе 지쳐있던 내 면역 세포를 깨우면서 다음 순서 이어가겠습니다. выпьем этот пакетик не только здесь, но и по всему миру. Давайте все вместе. Давайте вместе сейчас выпьем хемохим. Мы сейчас можем видеть все наши центры, все наши клубы. Пришло время хемотайм. 전 세계 회원님들 함께하고 계시는 우리 해모타임 정말 멋진 것 같습니다. 네, 그럼 이제 다음 시간 이어가도록 하겠습니다. Продолжим нашу Академию успеха. И вы, конечно же, знаете, самое важное на наших академиях — это лекции по сбалансированной жизни и составление жизненного сценария. Сейчас, кто присутствует на нашей академии, давайте покажем все ваши жизненные сценарии подготовлены. И мы желаем вам, что ваши мечты сбывались благодаря вашему жизненному сценарию. И давайте просмотрим лекцию нашего председателя Пак Хан Гиля. 여러분들이 이제 이 애텀이라는 도구를 만나서 어떻게 성공할 것인가. С того момента, как вы узнали об атоме, вы спрашиваете, как достигнуть успеха. На примере атома многие люди показывают, как это можно сделать. Хотя многие имеют возможность открыть свой бизнес. Не все успешны в этом. Все зависит от ваших решений. Я думаю, не все привыкли к слову «успех». Я помогу вам в этом. Секрет очень прост. Попробуйте принцип «сделай или умри». Тогда вы не только привыкнете, но и будете делать лучше то, что делаете. Люди, которые говорят: «Я не могу, у меня не получается», на самом деле не пробовали, что делать. Поэтому самый лучший способ — это просто делать. Но иногда мы даже не знаем, что говорить людям. Тут тоже есть способ. Просто говорите что-нибудь. Во время разговора вы сможете понять, как говорить, как отвечать, что нужно собеседнику. Это как научиться ездить на велосипеде. Не научиться, если просто читать, как ездить. Даже если вы знаете, как избежать падения, но ваше тело не привыкло, то вы упадете. Но если вы даже чего-то не знаете, но садитесь и пробуете, то в итоге у вас все получится. И неправда то, что можно научиться ни разу не упав. Вы падаете, разбиваете колени, но пробуя, вы учитесь. Однажды мне позвонила женщина и сказала: «Председатель, я говорила одному мужчине, что вы мне говорили, но он не верит.
Поговорите с ним. И она передала ему трубку. Я говорю, что случилось? 이제 그분이 하는 얘기가 Он говорит, эта женщина, моя соседка, она утверждает, что председатель сказал, что косметика делается на атомных электростанциях. Я, конечно же, сказал, что это не так. Я объяснил, что она создается при помощи исследований атомной энергии. А он ответил, что все понятно. И я попросил назвать женщину к телефону и сказал не атомная электростанция, а исследование на атомной энергии. Но она говорит, не одно и то же ли это? Но в итоге, когда этот мужчина начал заниматься атомами, та самая женщина стала успешной. Поэтому не важно, что вы говорите. Просто говорите с людьми. Рано или поздно что-нибудь привлечет их внимание. Как говорится, попытка не пытка, и вы сами научитесь. Именно так вы сможете достигнуть успеха. Атоме бизнес, который работает. И даже смотря на размах атомов, в дальнейшем мы станем еще больше. Важно иметь решительность достижения успеха. И это самая большая причина, почему многие люди не могут достичь успеха. Вы должны быть тверды в этом решении. Но многие не знают, что такое успех. Они думают, отлично, если я буду иметь от 3 до 7 тысяч долларов в месяц, разве это не успех? Кто-то говорит, конечно же, это замечательно. Я вижу, что по вашим лицам, что вы думаете, это замечательно, такие деньги иметь. Но скажу вам, это не успех. После того, как вы отучите детей, вам на старость ничего не останется. Зарабатывая 3000, вам нужно еще будет оплачивать счета и кредиты. Зарабатывая 7000, вы сможете немного вздохнуть, но это все равно недостаточно для хорошей жизни. Вы должны давать родителям на жизнь 3-4 тысячи долларов. И если зарабатывать 7000, то как отдавать 3000? Старым людям нужно еще больше денег, потому что ты чаще болеешь, тебе нужна забота. Нам нужно задуматься, что такое успех и почему многие не могут достигнуть успеха. И сегодня я хочу вам объяснить способы достижения успеха. Итак, в основном с рождения до 30 лет мы учимся, и до 60 лет в среднем работаем. Далее до 90 лет мы стареем. Но есть шутка о том, что если вы неудачник, вы живете до 120 лет. Это большая проблема. Это время бедствия. Что делать без денег, если не работаете? Без денег долголетие – это беда. В итоге не только тело, но и душа болит. Итак, многие люди в первые 30 лет учатся, затем изо всех сил работают. В итоге, по статистике, только 1% становится успешным. 4% из них не испытывают финансовых трудностей. Не богатые, но живут без потерь. А оставшиеся 70% без денег и работы встречают старость. Хоть это статистика другой страны, и вы можете быть в другой стране, картина ясна.
그러면은 왜 사람들은 30년 동안이나 열심히 공부를 하고 30년 Так 동안이나 почему же, 자살하겠다고 учась 30 лет, работая 30 лет, в итоге 죽고 살고 피땀 흘려서 일을 했는데 겨우 이 사람들만이 성공을 하고 В итоге 나머지 только 5% 95%의 사람들은 живут хорошо, 왜 이런 остальные 현상이 나는가 95 하는 терпят 거예요. неудачу в этом 그래서 пути. 여기에 이 통계에 주목했던 사람 중에 한 사람이 Был один 바로 человек, 카네기라는 사람이에요. который уделял этому вопросу много времени. 이 Это 카네기는 Эндрю 가난한 집에 아이로 Карнеги. 태어났는데 Карнеги. 자기가 다시 Он родился 가난한 в бедной 집에 아이로 семье, 태어난다고 하면은 또다시 이런 но задавался 성공자가 вопросом, если он 될 수가 родится еще раз в 있을까? бедной 이런 семье, 생각이 сможет ли он 들어요. стать снова богатым? 다시 10번을 가난한 집에 아이로 태어나더라도 Он был 10번 уверен, 다 что 지금과 даже 같은 если 10 раз он 부자로서 성공의 родится в 삶을 бедной семье, 살 수가 있다는 он 확신이 снова 생긴 сможет 거예요. еще раз 10 лет стать, 그건 왜 10 раз 확신이 стать богатым, 생겼냐면은 как сейчас. 자기는 성공하는 방법, 성공의 법칙이라는 Потому 것을 что он 자기는 알고 있었어요. знал 성공의 방법, закон 성공의 успеха. 법칙을. 그런데 이 95%의 사람들은 성공의 방법, 성공의 법칙을 모르고 있더라. И эти 그렇기 때문에 95% не 성공을 знают 못한 거다 하는 거예요. принципы и законы 정말 успеха. 성공한 사람들의 공통점은 무엇인가? 누가 성공자가 되는가? 내가 100% Кто становится 성공자가 되려고 успешным? 하면 어떤 조건을 갖춰야 되는가? Какие у них общие 그래서 черты? 카네기는 이 방법을 알고 있었기 때문에 많은 사람들에게 이것을 알려줘야 되겠다. Карнеги 그래서 хотел поделиться своими 성공의 знаниями 법칙을 с людьми, 정리를 했다 하는 поэтому 거예요. 자, систематизировал закон успеха. 이 성공의 법칙이라는 것은 마치 자연 법칙과 같은 거예요. Этот закон успеха похож на закон природы. 그래서 이게 성공의 법칙이 되는 게 아니고 성공의 Его не 법칙이라는 придумали, 것이 он изначально 원래 있어요. существовал. 그대로 하면은 성공하고 그대로 하지 않으면 Делай 성공 так, 못하는 거예요. добьешься успеха. Не 이거는 будешь так делать, 마치 не добьешься. 농장의 법칙과 같다 하는 거예요. Так же, 농장의 как 법칙. это так же, как в законе 자연 법칙과 земледелия. 같은 거기 때문에 농장에서 농사를 지을 때는 반드시 자연 법칙에 맞춰서 Если вы 농사를 хотите быть 지어야만 успешным 농사에 земледельцем, 성공할 수가 있다. вам нужно следовать 자기 законам 마음대로 природы. 농사지으면 안 되는 거예요. 그러면 우리가 Нельзя 쉽게 действовать 이 так, как вам 성공의 хочется. 법칙을 이 자연 법칙, 농장의 법칙에 빗대 가지고 한번 Давайте разберем 정리를 해보자 закон 하는 успеха 거예요. на 자, примере 농사 지을 때 закона 맨 먼저 하는 게 земледелия. 뭐예요? Итак, что самое первое должен 얼마만큼 сделать 거둘 фермер? 것인가를 먼저 머릿속에 생각을 Сколько и чего я хочу собрать во время жатвы? Например, рис. 벽시, 그렇죠. Сколько риса? Какой сорт 땅콩 риса? 한 가마를 거둬야 되겠다고 생각을 하면서 벽시가 Если 다시 думая 먹어야 о земляном орехе, то же самое. 그러니까 무엇을 얼마만큼 거둘 것인가가 머릿속에 먼저 들어가야 되는 Сколько 거예요. и чего? Все надо сначала 그리고 продумать в 그 голове. 머릿속에 들어있는 것을 가지고 모든 농사를 Имея весь план в голове, 컨트롤을 해요. фермер может контролировать дальнейший процесс. 여러분들이 성공을 하려고 하면은 내가 어떤 모습으로 Так и 성공할 вы, 건지가 если 머릿속에 хотите 먼저 достигнуть 들어와야 돼요. успеха, сначала в голове нужно 이 создать 건물이 образ успешного человека. 이 건물이 10년 전에 지어졌다고 Возьмем 칩시다. это 근데 здание. 이게 어디서 Допустим, оно было 지어졌냐면 построено 한국인에서 10 лет 지어졌어요. назад. Однако 어디 оно было 지었을까요? изначально 머릿속에. построено в голове 그래서 архитектора. 이거를 5층짜리로 할까? Он 2층으로 сначала 할까? думал сделать 5 этажей или 2 짓고 этажа. 저렇게 하다가 여기는 법상으로 2층밖에 안 되니까 2층으로 А потом 짓자. 그래갖고 по законодательству 이 건물을 지어 넣었어요. 그다음에 그거를 도면으로 그려가지고 допускается только 2 этажа, поэтому будем строить 2 этажа. Поэтому он передал проект в строительную фирму, и появилось такое здание. А до постройки это здание сначала появилось в голове у архитектора. 먼저 머릿속에다 그려 넣어야 돼요. Так и вы должны в своей голове создать образ вашего успеха. 어떤 모습으로 성공할? Но как создать этот образ? 그렇죠? Нам кажется это сложным. 왜 복잡한가 так ли? 하면은요, 그 이유가 있어요. 사람이 좀 복잡하게 만들어. Есть причина. Это потому, что человек сам по себе устроен сложно. У человека есть 육 안에 тело, 영과 혼이 살고 внутри тела 영과 혼이. 그리고 живут 주변 дух и 환경으로 душа. 둘러싸여 있어요. а также 이 네 가지 요소가 все это вокруг 사람을 구성하고 있는 요소예요. находится в окружающей среде. 자신 자체는 아니에요. 자기가 사는 Из 집이라고 этих 4 생각하고 элементов состоит человек. Тело — это не мы 사람의 сами. 본질은 영과 혼이에요. Образно — это то, что где мы живем. 이거는 영과 Мы- 혼이 사는 집이에요, 집. Это наш дух и душа. 누군요?
которые живут 건강하고 в теле. 오래 살며 풍요롭게 살고 싶은 욕구를 가지고 있어요. Наше тело хочет 몸이라는 быть 것은. здоровым, 그래서 жить 이거는 долго 잘 и богато. 살며, 잘 사는 거. 그다음에 Это хорошая 영이라는 жизнь. 것은 이 Далее 영도 дух. 요구하는 게 있어요. 영은 어떤 것을 요구하냐면은 양심에 따라서 살고 싶고 Дух хочет жить 그리고 по совести, 영원을 사모하는 마음이 있어요. также 영생을 хочет 바라는 마음이 있어요. жить 그게 вечно. 이제 시간에 관한 개념이기도 한데 이 영과 혼을 우리가 쉽게 구별하는 방법은 이 Вы легко 혼은 можете 내가 различить 컨트롤 дух и 가능한 душу. 감정이라든가 Душе 지식이라든가 свойственны 이런 такие 것들이에요. элементы, как 이런 чувства 것들이 내가 и 컨트롤 знания. 가능한 거예요. 성질 내다가도 안 낼 수 있죠. 그렇죠? Мы можем 내다가도 их 안 웃을 수도 контролировать, 있고. не так же? 그리고 내가 Не так ли? 컨트롤 가능해요. 지식, Можем 계획, смеяться, когда 기억력이라든가 이런 것들. хотим, 안 보이는 можем не 혼의 смеяться. 활동이에요. 이 영의 활동은 동물은 영이 없어요. А также можно сравнить с животными. 기억도 У животных есть душа, но нет духа. Они могут запоминать, поддаются 그리고 обучению и дрессировке, 감정도 있어요. 밥 먹는 거 и у 가지고 них есть 숨기잖아요. чувства. 그렇죠? 예, 막 좋다고 Если 밥 주면 좋다고 не кормить, 떠들고 он злится. 감정도 있어요. Если дать 근데 еды, 양심 같은 виляет 건 없어요, хвостом. 걔한테. но у них нет совести. 걔가 어느 날 이웃집 아저씨 다리를 꽉 물었어. Допустим, если собака 그랬더니 укусит ногу 저녁에 соседа, 양심의 가책을 느껴가지고 то вечером 아이고 내가 좀 참을 거 하고 끙끙 앓고 она 있는데 не будет 보셨어요? плакать и сожалеть об этом. 전혀 그런 게 없어요. 그래서 동물은 양심이 없어요. Так 그리고 у животных 시간에 нет 관한 совести. 개념도 없어요. А также нет 사람은 늙으면 понятия 내 времени. 인생이 끝나가는구나 하고 고민을 해요. Люди переживают о 그런데 том, что стареют, 성경에 и 보면 жизнь заканчивается. 사람은 영원을 사모하는 마음을 주셨도다. В Библии написано, Он заложил вечность в сердца людей. 그래서 이 Это 시간에 관한 개념이 있고 Это 그다음에 способность осознания времени. 반드시 만족을 하려고 하면은 창조주를 알아야 돼요. И чтобы достичь 내가 왜 удовлетворения, 사는가, 왜 нужно 태어났는가, 이거를 알아야 знать 돼요. задумку Творца. 자, 그래서 Зачем я 우리는 родился 이 и зачем 창조주 живу. 하나님으로부터 사랑을 받고 사랑을 해야 Итак, 돼요. получив 그래서 любовь от Бога, 사랑하고. мы должны 그리고 любить. 우리는 이 평온한 감정을 가지고 살아가고 싶고 Далее 그다음에 наша душа хочет 지적인 жить в 욕구가 мире, 있어요. 그래서 배워야 돼요. испытывать 배우고. 그리고 우리는 потребность в 주변 знаниях. 환경, 사회적 환경과 자연 환경에 대해서 공헌하고 Что касается 싶은 뭔가 окружающей 이로움을 среды, мы хотим 미치고 싶은 внести свой 욕구를 вклад. 가지고 있어요. 그거를 Нам 달성을 нужны 해야만 돼요. достижения. 이걸 안 하게 되면 어떤 현상이 생기냐면은 Если мы не выполним все эти пункты, мы будем сожалеть об этом перед смертью. Например, вы жили нездоровой жизнью, вы будете об этом сожалеть. Оказались перед смертью в 30 лет и всю жизнь прожили в нищете. Об этом тоже будете сожалеть. А может, жили не по совести или с ненавистью к кому-то. Или вы умираете, не сделав ничего в своей жизни, не внеся ничего в этот мир. Это тоже сожаление. Наша цель — прожить жизнь, в которую будут входить все эти 4 пункта. Только такая жизнь должна быть нашей целью. Итак, жизнь, в которой все эти 4 пункта будут удовлетворены, называется сбалансированная жизнь. Когда вы строите планы, когда представляете себя успешным, эти 4 пункта обязательно должны быть составляющими вашей жизни. Скажем все вместе: сбалансированная жизнь, хорошая жизнь, любовь, обучение, вклад. Это должно быть в голове каждого из нас. 자, 그래서 여러분들이 이 모습을 그리는데 И когда вы создаете этот образ, 각각 다 연결이 되어 있어요. на самом деле все эти пункты связаны друг с другом. 육은 뭘 요구한다고요? 잘 살며 Тело — это хорошая жизнь, 사랑하고. 외우세요? дух — любовь. 공부를 해야 돼. 아무리 애터미가 공부를 안 한다고. Даже если не любите учиться, вы должны хотя бы знать эти основы. 배우고
Душа, 쉬워요. 환경은 обучение, 공헌하는 삶, 공헌을 해야 돼. окружающая 그런데 среда, 이게 вклад. 다 연결이 되어 있어요. 이게 각각 띄워놓고 보면은 Они 아무것도 все 아닐 수 связаны. 있어요. 잘 살면 뭐해? 이렇게 되는 거예요. Например, 많이 хорошая 알면 жизнь — 뭐해? это 이렇게 что? 되는 거예요. 그런데 Знание — 내가 это 잘 что? 살아야 По 될 отдельности 이유는 они могут ничего не 사랑하는 значить. 사람들이 있기 때문에 반드시 Но 잘 я 살아야 должен 되고, хорошо 잘 жить 살려고 ради 하면은 любимых 배워야 людей, 되고, и для этого 배운 учиться, 것은 또 베풀고 обучаясь, 공헌해야 되고. 이게 делать вклад в 연관성이 있다. окружающую среду. 자, Все это взаимосвязано. 내가 못 살면은 Если я буду плохо жить, мои дети будут расстроены 부모는 맨날 속상해. по этому поводу. 그래서 이게 연관이 다 되어 있어요. Оно связано друг с другом. 못 살면은요 사랑도 깨져요. Отношения могут 이혼하는 разрушиться 사람들 보면 от плохой 성격 жизни. 차이라고 얘기 많이 해요. 그런데 При 뒷조사에 разводе 보면은요 люди часто говорят, что не сошлись характерами, но на самом деле 한 달에 проблема в деньгах. 3천만 원씩 꼬박꼬박 벌어줬다. Если муж зарабатывает 30 тысяч долларов в месяц, 그 차요? несхожесть в характерах, 한 달에 5천만 원씩 꼬박 А если 50 тысяч долларов в месяц? 하냐고 이혼하자고 그러냐고 кто-нибудь разводится из-за разницы в характерах в таком случае? 와이프가 한 달에 5천만 원씩 꼬박꼬박 벌어오는데 남편이 Какой муж выгонит жену, которая зарабатывает 50 тысяч в месяц из-за 그러니까 이혼한 несхожести в характерах? 무슨 차이예요? 성격 차이가 아니고 Поэтому 돈 차이. причина разводов — это деньги. 저도요 정말 집사람을 사랑해 가지고요. Я очень люблю свою жену. 가지고 결혼을 했어요. Я ухаживала за ней перед тем, как жениться целый год. 제가 17년 Мы 월급쟁이 жили хорошо. 노후 대책이 안 서겠더라고요. 17 лет я работал на фирме, 인터넷 백화점을 차렸어요. 아까 которая не могла гарантировать мне пенсию, и я уволился и основал интернет-магазин I'm Korea. 이게 안 되는 거예요. Но интернет-шопинг был тогда не актуален, и я закрыл этот бизнес. 기업가의 재산도 날아가지만은 건강도 상하는 수가 생겨요. И это принесло проблемы не только с финансами, но и со здоровьем. 보면은 뭐 외상값 주고 직원들 밀린 인건비 주고 밀린 Я пытался 세금 주고 оплатить 하고 налоги, 하니까 заплатить 다 털어도 зарплату 부족해. сотрудникам, 그래서 이제 и этого все равно 실물자가 было 되고 недостаточно. 세금 체납자가 되고 Я стал 그러면서 이제 злостным неплательщиком налогов, 월세방으로 이제 이사를 간 거예요. переехал в 그러면서 квартиру, 이제 за 간 которую 경화가 심해지고 платил $500 в месяц. 당뇨가 막 한 400. В итоге ухудшилось состояние моей печени, 그런데다 이제 간경화가 심해가지고 увеличился уровень сахара в крови. 하지 말래요. 그러면서 Мой 자기는 друг врач сказал 고치겠다고 мне 큰 прекратить 병원으로 работать 이미 늦었대요. и 그래서 обратиться 이제 в большую 큰 병원에 клинику, 가서 потому что 이제 проблемы очень 치료를 серьезные. 시작했는데, 그런데 일을 하지 말으라고 그러니까 И я начал 돈도 лечиться. 없는데 일을 못 하니까 Но мне сказали не работать, 집사람이 и денег 나가가지고 нету. 이제 벌어가지고 И 와서 что же делать? Жена начала 월세 работать, 내고 애들 학비 оплачивая 주고 이렇게 해야 квартиру и 돼요. учебу 근데 детей. 50 다 된 여자가 갑자기 나가면 얼마 받아요? Сколько получает женщина 50 лет 정해져 있어. без опыта? 잘못하면 120, 조금 잘하면 150. 거기서 около 땡이에요. 150만 원 벌어가지고 $1500. 이제 이렇게 살려고 그러니까 겨울에 집에 들어가면 너무 И 추워. живя на эти деньги, 그럼 в доме 나는 было 들어가가지고, очень холодно зимой. 그래도 기 안 죽는 척 하려고 아 여보 И я говорил жене, 집에 좀 불 좀 팍팍 떼. 돈 없을 때 давай 돈 включим 아끼는 거 отопление, 아니야? не надо на этом 소리를 쳐요. экономить. И жена мне 집사람이 또 отвечала, 한마디 합니다. 누구는 추운 줄 모른 줄 아세요? 그러면서 새처럼 ты 해가지고 думаешь, мы не знаем, что холодно? 무슨 얘기냐면 당신이 돈 잘 벌어다 주면은 나도 따뜻하게 떼고 싶은데 Это означало, что 당신이 ты не можешь заработать денег, 나도 поэтому мы 따뜻하고 мерзнем. 돈도 못 벌어오면서 뭘 자꾸 Но я думал, что 돈을 если 벌어만 нет денег, 지느냐. то нечего экономить, нужно их тратить. 생각이 좀 다른 거예요. 돈이 없을 때는 그렇게 И 돈 아끼는 게 아니고 돈을 я 펑펑 считаю, 써야 что 된다고 생각을 하는 사람이에요. Не нужно 여러분 돈 없을 때는요 절대 돈 아끼 экономить, если у вас 있는 대로 다 нет 써요. денег. 그래야 Тратьте 얼마 то, 안 что 됩니다. имеете. 네? Это и 자기 так 가진 게 얼마 малая 안 되는데 сумма. 있는 대로 속이라도 편하게 다 쓰라고. 돈 없을 때는요 아무리 아껴도요 절대로 Если 그냥 денег и так нет, и вы экономите, то вы никогда не 돈이 벌릴 때 разбогатеете. 아끼는 거예요. А экономить нужно 노예정도 только тогда, 가가지고 когда вы 한 번씩 разбогатеете. 벌릴 때 그때는 적당히 아껴야 되는 거예요. 그래서 저축도 하고 노후 대책도 세우고 준비도 하고 Тогда 이런 вы 걸 해야 сможете 돼요. 그러면 откладывать 그때는 на старость, 잘해요, 그게. строить планы. 그리고 수입에 맞춰 갖고 지출하는 게 아니고요.
Вы не должны подгонять расходы под доходы. Сначала посчитайте свои расходы, и только потом ищите работу, которая даст вам такой доход, который будет соответствовать вашим расходам. Мне нужно 20 тысяч долларов в месяц на расходы. Допустим, мне нужна женщина, которая будет готовить мне еду, также оплачивать учебу детей и давать денег родителям. Не имея такого дохода, мы не сможем все рассчитать. Для этого мне нужно получать 30 тысяч долларов в месяц. И посчитав расходы, только тогда нужно искать работу. Я буду получать 30 тысяч долларов или не буду работать. Так нужно делать. Мы должны быть успешными ради наших любимых. Даже несмотря на ту любовь, с которой мы поженились, когда возникли проблемы с деньгами, через 3 года трудностей жена сказала: давай разведемся после того, как наши дети закончат институт. Моя жена, если говорит, то обязательно это делает. И в этот момент я встал перед ней на колени, обнял ее и начал плакать. Около 20 минут плакал. Я говорил ей: я не могу тебя отпустить, у тебя нет дома, нет накоплений на старость. И как ты дальше будешь жить? Даже если ты решишь уйти, потерпи. Я тебе куплю дом, оставлю накопления для дальнейшей жизни, и тогда можешь, если хочешь, уходить. И она спросила на меня: через сколько тысяч лет это случится? И вот теперь я купил ей дом, сделал запасы на ее банковском счету, и она говорит, что... И она не говорит, что хочет уйти от меня. Поэтому ради наших любимых мы должны быть успешными. В то время я сильно болел и даже не мог двигаться больше 3 часов в день. Похудел на 20 килограмм и выглядел как старик. Я не знал, что делать. Я был как будто в пещере, в темной. В такие тяжелые времена страшно даже иметь надежду. Тяжело думать о том, что ты сможешь снова стать успешным. Принять решение и действовать, и снова упасть — это очень тяжело. Было чувство, как будто я нахожусь в темной пещере. Но я увидел маленький луч света и сказал себе: нужно иметь надежду. Не имея надежды, единственный выход — это приобрести надежду. Когда нет надежды, невозможно выбраться из этой тяжелой ситуации. Я сказал себе: я смогу, я снова смогу стать здоровым, смогу обеспечивать свою семью. Я должен надеяться, что это все возможно. И тогда за этим светом, шаг за шагом, я смогу выбраться из этой темной пещеры. С каждым шагом свет становится все больше. И выйдя из пещеры, я вышел на свет полной надежды. А стоя в этой темной пещере, я думал, что все плохо, был окружен преградами. Я увидел тот маленький луч, и вы должны также действовать. Даже когда вы не уверены на 100%,
Не нужно сдаваться, даже если есть только 1% вероятности успеха. Вы должны действовать с этим, с 1%. И тогда этот 1% постепенно будет расти, и свет надежды будет становиться больше. Поэтому у нас должна быть надежда. Ради наших любимых нам нельзя падать. Ради них мы должны делать все, что от нас зависит. Мы должны придумать фильм, который постоянно будет крутиться в нашей голове. И в этом фильме мы должны быть и главными героями, и режиссерами, и сценаристами. Там должны быть такие круги. 여기에 이 잘 사는 거, 잘 살며 이 잘 사는 것이 무엇인지 Что такое 여기 한 가지는 хорошая жизнь? 그러면 잘 살려고 하면 Мы должны 건강이 вписать 들어가겠죠? 그렇죠? в каждый 그다음에 маленький 풍요롭게 круг. 살려고 하면 주택 문제가 있죠? Хорошая жизнь — это здоровье, 요즘에는 благополучие, 자동차도 это 필수적으로 жилье, 필요한데 돈이 많이 들어가는 부분이죠? возможно, и машина. 또 사랑하고 Далее 그러면은 любовь. 여행 같은 거 이런 것도 가족 여행 같은 것도 Семейные 해야 되겠죠? путешествия, конечно же, 그다음에 должны быть. 배우고 Затем 이런 거는 обучение, 자녀교육도 여기 들어갈 это 수가 있고 образование 또 детей, 자기 학습하는 것도 여기 саморазвитие. 들어갈 수가 있겠죠. 그다음에 공헌하는 것은 뭐 봉사라든가 также 이런 것도 들어갈 수가 있고. благотворительность. 여기 이렇게 눈금이 있어요 여기에. Здесь имеются по 10 десятилетий. 여기에다가 현재 내가 건강 상태는 어떠한지 10점 만점에 И 몇 점? отметьте 챙겨보세요. 뭐 на данный момент, каким здоровьем вы обладаете. От 1 до 10, 내가 к 살고 примеру, 싶은 5. 집이 있을 거예요. Далее есть дом, в 그 집에 котором я 비해서 хочу 지금 жить. 내가 사는 집은 몇 점? Дом, где 예를 сейчас 들면 живу, на каком 70평 уровне 아파트가 있어야 от дома 되겠다. мечты. 그런데 지금 사는 Дом 것은 мечты 230 квадратных метров, 전세를 살고 있다. а нынешний 그러면은 арендованный 20평 이렇게 된단 말이에요. в 100 квадратных метров. 자, Тогда 2 여행은 деления. 내가 좀 Путешествие. 한번 정도는 해외 여행을 좀 하고 싶다. Хочу раз в год 10년 동안 путешествовать за 한 번도 못 했다. границу, 그러면은 но за 10 лет ни разу не путешествовал. Тогда 요게 이제 отмечаем 요걸 1. 이어보세요 이렇게. Теперь 이걸 соедините 이렇게 все точки. 이으면은 이게 자기 인생 수레바퀴예요. 이렇게. И это 요게 То, что выйдет, это 하면은 인생이 잘 안 돌아가는 인생이. ваше колесо жизни. 이거를 И если это колесо неровное, 만점으로 이렇게 이제 바꾸려고 ваша 하면은 жизнь не будет ровно 어떻게 해야 катиться. 되는지. 그럼 요 10점 만점이 되면은 요걸 а если 연결하면 везде 쭉 будет 이렇게 10 커다란 пунктов, 수레바퀴가 тогда 돼서 колесо 잘 굴러갈 покатится 거란 말이에요. должным образом. 자, 예를 들면 이렇게 되려고 하면은 어떻게 되는 건지를 여기다가 Вы должны записать 제목하다가 쓰는 거예요. 이렇게. в эти квадратики, 내가 지금 как 달성 добиться по 계획을 каждому 이렇게 쭉 пункту 써보세요. 10 делений. 언제쯤은 뭐 가겠다. А также 선배들 запишите 이런 все 거는 свои планы, 여러분 선배들이 поставьте 잘 알고 сроки 있습니다. 물어서 일단 и 써보세요. суммы. Если не уверены, спросите у ваших 지금 할 수 있는 것들을 하는 лидеров. 거예요. 그래서 지금 균형 잡힌 삶을 살아요. Вы должны сделать 어떤 это 사람 сейчас. 석세스 아카데미 и жизнь 가면은 сбалансированной 똑같은 얘기만 жизнью. 계속 하는데 그건 뭐하러 가냐 Многие, 그러면서 придя на 하나로 Академию 찾는 успеха, 데지 하는 думают, 사람들 что 얼마 못 가서 다 포기하는 사람들 зачем 많아요. 그러니까 여기는 постоянно 매달 слушать одно и 오셔야 то 돼요, же, 매달. просто нужно 여기에 한 продавать. 번도 안 빠지고 계속 오시는 Но 분들. сюда 그런 분들이 нужно 성공자예요. приходить каждый месяц. 그래서 배우는 것도 Те, кто 끊임없이 каждый раз 계속 приходит на 해줘야만이 Академию, в итоге 빠지는 경우가 있죠. достигают успеха. 여기 Обучаться нужно 오셨던 постоянно. 분들, 여기 계시는 동안에는 나도 막 3천만 원도 벌고 Сидя тут, вы представляете, что зарабатываете 30 тысяч долларов, живете в хорошем доме, ездите на хорошей машине. 문제는 밖에 Но 나가가지고 проблема в том, 갑자기 что, выйдя 재정신이 отсюда, 돌아오는 вы 소리. возвращаетесь в реальность. 아이고 무슨 70평 아파트야 가격이 Какой еще 얼마인데. дом на 230 квадратных 지금 метров? 집 전세 Я сейчас живу 지금 в арендованной квартире, 아이고 지금 기름값도 없어가지고 плачу 이거 차 кредиты 못 타고 и 다니는데 даже не могу 언제까지 заправить свою 아니, машину. 미쳐서 내가 미쳐서 그러면서 고개 흔들면서 다 Это все 풀어버려. невозможно. Надо выкинуть это из головы. 그러면은 망하는 거예요. Вот тогда вы 꿈이 깨버리면 안 되는 거예요. обречены. Нельзя разбивать 그래서 ваши мечты. 사람은요 그게 그 비전 속에 있다가
Вы должны двигаться в направлении вашей мечты. Поэтому вы должны опять и опять приходить на Академию успеха, создавать видение и укреплять силу воли. Постоянно приходить, постоянно создавать видение. Каждый месяц. Создавайте свой фильм. Необходимо создание своего видения. Если у вас нет уверенности в себе, ты не можешь мечтать. Нужно говорить об этом родным, друзьям, встречным людям. Потому что если никому об этом, если не сказать о своих планах, в случае неудачи можно просто сделать вид, что ничего и не было. Поэтому то, что вы написали сегодня, покажите своей семье. Хорошее жилье для матери, хороший автомобиль для мужа. Я все вам это дам, просто поддержите меня 3 года. Нужно делиться своим видением. И вскоре это станет реальностью. Все успешные люди по этому принципу достигают успеха. Вы должны представить жизнь своей мечты и крутить ее в голове как фильм. Я буду зарабатывать 30 тысяч, 50 тысяч в месяц. Вы должны сходить с ума по своей мечте. Тогда вы достигнете успеха. Повторяйте за мной. Стремясь, достигнем. Не стремясь, не достигнем. Желаю вам сходить с ума своих мечт и не возвращаться в реальность. Спасибо большое.